Я хочу пригласить всех братьев и сестер прочитать текст из Библии, Иаиля, пророк Иаиля, 2 глава, 28 стих. Давайте прочитаем. «И будет после того, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши, старцам вашим будут сниться сны, и юноши ваши будут видеть видения». Аминь. Amém. Glória a Deus. Os irmãos estão se lembrando que nas últimas semanas nós tivemos assim uma maratona de estudos a respeito das nossas doutrinas básicas. И вы уже, братья и сестры, знаете, да, что на прошлых собраниях мы уже с вами имели такой, как марафон учений о наших базовых доктринах. Obviamente que isso foi uma determinação do Senhor para que a gente pudesse estruturar melhor e nivelar melhor o conhecimento dos irmãos. И это также, конечно же, было как руководство от Господа для того, чтобы наше понимание доктрины, оно лучше было углублено, было лучше структурировано у нас. E nós passamos pelo clamor pelo sangue de Jesus, pelo corpo, passamos pelo batismo com o Espírito Santo, dons espirituais, chegando até a igreja, corpo de Cristo e fé. И мы с вами говорили о крови Иисуса Христа, о крещении Духом Святым, о духовных дарах, да, и уже начали говорить о вере и о теле Христовом. Fizemos isso de forma bastante gradativa, com calma, para que todos pudessem acompanhar. И мы это делаем так постепенно, последовательно, да, спокойно, чтобы все могли понять и участвовать в этом. E o objetivo do Espírito Santo nesse tipo de trabalho que nós fizemos И цель Духа Святого вот в этом типе работы, которую мы сейчас делаем, seguramente é para evitar que haja qualquer dúvidas no meio do rebanho. это чтобы исключить какие бы ни было сомнения среди братьев и сестер, среди Божьей паствы. A nossa virtude na obra do Espírito é que nós estamos sempre atentos para ver a verdade na palavra. И наша сила в работе Божьей – это в том, чтобы мы всегда были с вами внимательны к той истине, которая содержится в Слове Божьем. Mas é natural que alguns possam falhar nisto. Но естественно, что у некоторых может быть здесь некоторый недосмотр, да, или ошибки. Ou porque não entenderam e não quiseram perguntar. Кто-то из братьев и сестер, например, что-то не понял и не спросил об этом. Ou então é uma questão mesmo de fé, de comunhão com o Senhor e fé para crer. Или это также может быть вопрос веры, да, общения, близости с Господом и вообще верить в эти доктрины. Вот этот вопрос также может. Na verdade, meus irmãos, nós caminhamos muito tempo sem a bênção do Espírito Santo. E nós caminhamos muito tempo sem a bênção. Sem a bênção do Espírito Santo. Ficamos na tradição muito tempo. Muitos dos irmãos que vieram para a obra. И многие братья и сестры, которые пришли вот в работу Духа Святого, до этого они многое время находились в традиции, где не было руководства Духа Святого. Mas no momento em que o Senhor começou a falar conosco de uma maneira diferente, através do Espírito Santo, nós compreendemos a vontade do Senhor. И также было и с нами до начала работы Духа Святого среди нас. Но когда Господь начал говорить среди нас, мы начали понимать работу Духа Святого. Foi preciso deixar para trás uma tradição religiosa. И то, что необходимо было нам сделать, это оставить позади вот эту религиозную традицию. E uma vez que o Espírito Santo foi derramado sobre a igreja, passamos a viver através da revelação do Senhor. И в тот момент, когда Дух Святой начал изливаться на церковь, нам необходимо было жить откровением, жить через откровение Духа Святого. Para isso é preciso que nós tenhamos a fé da obra redentora.
И для этого нам необходима вера работы искупления. Os irmãos aprenderam, não a obra da fé, da obra criadora, mas a obra redentora, a fé que veio da eternidade e nos alcançou. И братья и сестры уже научились, да, что нам нужна не вера от работы творения вот этого мира, да, но нам нужна работа из работы искупления, та, которая пришла из вечности, да, и которая нас достигла. Lembramos aos irmãos que lá em Provérbios, capítulo 29, verso 18, não precisa abrir, está escrito: não havendo profecia, o povo se corrompe. И мы с вами также можем прочитать, это сейчас не нужно открывать, притчи 28 главе, 18 стихе, да, что без откровения свыше или без пророчества свыше народ, он не обуздан. Então, nós entendemos que nós não queríamos mais ser corrompidos pela falta da verdade. И мы поняли, что мы не хотим быть вот этими необузданными, да, или идти в каком-то непонятном направлении, не имея вот этой истины. Porque na salvação, nós conhecemos a verdade nos libertou. Потому что в спасении мы познали истину, и истина, она сделала нас свободными. E o que é a verdade, senão a verdade absoluta? И что такое есть истина? Это истина, которая является абсолютной истиной. Uma verdade que não muda. Это истина, которая не меняется. Uma verdade que atende os anseios da alma. И истина, которая отвечает на нужду души. Então, uma vez salvo, nós entramos no processo da salvação. Итак, однажды, будучи спасенными, мы встали на путь спасения. Porque tomamos uma decisão diante do Senhor. Потому что приняли вот это решение перед Господом. Exercemos o nosso livre-arbítrio. И использовали для этого нашу свободную волю. E nascemos de novo para ser novas criaturas. И также были рождены свыше, да, для того, чтобы быть новым творением в Господе. A partir daí é o processo da salvação. И с этого момента начинается процесс спасения. Esse processo é uma continuidade todos os dias na nossa vida. И этот процесс спасения, он продолжается во все дни нашей жизни. E quando o texto diz que é em santificação do Espírito, И когда в тексте мы с вами читаем в Библии, что при освящении от Духа, nós entendemos que o mesmo Espírito Santo, que é consolador e revelador da vontade de Deus, мы понимаем, что тот же самый Дух, который есть утешитель, и тот, который открывает тайны Божии, é o mesmo que inspirou a palavra, que revela a palavra e que nos conduz. это тот же, который вдохновил Слово, который открывает это Слово и который ведет нас. E como diz lá em Hebreus, capítulo 12, verso 14, também não precisa abrir, diz assim: segui a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. И так же, как написано вот в Евреях 12:14, да, да будет там мир среди вас, да, и без святости никто не увидит Бога. Muito bem. Portanto, nós chegamos a um momento em que nós precisamos agora conciliar todos esses conceitos, esse aprendizado, para tirar o melhor proveito dessa obra do Espírito na nossa vida. И теперь мы пришли к моменту, да, чтобы как бы извлечь, соединить вот эти все учения, советы, которые мы имели во время учений, да, чтобы иметь наибольшее благословение и благо для нас, как тех, кто в работе Духа Святого. Conforme os irmãos percebem, não houve um culto sequer nosso que não houve revelações, dons do Espírito Santo para a igreja de Samarcã.
И также братья и сестры могут вспомнить, да, что не было ни одного служения, когда мы собирались, чтобы на этом slужении не было откровения. Да, на каждом служении есть откровение, которое Дух Святой открывает для своей церкви. Inclusive, nesta semana, nós tivemos uma primeira reunião, que o senhor mostrou alguns dons, e tivemos que ter uma segunda reunião com o pastor Alexandre para confirmar melhor a dinâmica deste culto. И также на этой неделе у нас было первое служение, где Господь уже давал дары для этого служения. Также была еще одна встреча, общение с пастором Лишандре, где Господь также давал подтверждение, как вести сегодняшнее служение, как все, чтобы было хорошо утверждено в нас. O que é importante, meus irmãos, é que nós temos que estar sempre aptos e preparados para ouvir a voz do Espírito Santo. И очень важно, братья и сестры, чтобы мы всегда с вами были подготовлены, да, и в таком в правильном состоянии находились, чтобы услышать то, что говорит голос Духа Святого. Se o Senhor não falar conosco, não faz sentido algum o nosso culto. Если Господь, Он не говорит с нами, то в нашем служении нет смысла. E nós estamos insistindo nisso para mostrar aos irmãos a importância que são os dons espirituais na vida da igreja. И мы как бы говорим об этом много, чтобы показать, братья и сестры, как важны духовные дары для жизни церкви. A importância é total, porque o Senhor, ele se agrada quando nós nos dedicamos aos dons. Это очень большая важность, потому что Господу угодно, когда мы посвящены тому, чтобы иметь действие духовных даров. E às vezes as pessoas pensam assim: ah, quem tem dons é só quem é muito santo, muito mais espiritual do que eu. И иногда люди думают так, что ну, те, у кого есть дары, это только те, которые очень духовные, более духовные, чем я. E não é isso que a Bíblia fala. Но Библия не так говорит. A Bíblia diz que todos podereis profetizar para aprenderem e serem consolados. Библия говорит, что все могут пророчествовать, чтобы научаться, да, и чтобы получать утешение. Então, meus irmãos, a profecia é dedicação, é trabalho, é perseverança na presença do Senhor. Итак, пророчество – это труд, это посвящение, да, это пребывание постоянно в присутствии Господнем. Uma coisa é o Senhor dizer assim: eis o caminho, andai nele. Как написано, что вот путь, идите по нему. Todo mundo sabe, o caminho é Jesus, está aí. Todo mundo sabe, é Salvador. И все знают, что путь – это вот здесь, это Иисус, это Спаситель. Agora, a doutrina, a revelação, a profecia é o andar nele. Но доктрина, пророчество, откровение – это идти этим путем. E nós aprendemos na escola bíblica dominical que o Espírito de Jesus é o Espírito da profecia. И мы научились также на воскресной библейской школе, что дух Иисусова – это дух пророчества. E os irmãos sabem por que isto? И вы знаете, почему так? Porque o Evangelho é o mistério, e o mistério é Jesus. Потому что Евангелие – это тайна, и тайна – это Иисус. É o mistério a ser revelado. И это тайна, которая должна быть открыта. Isso é que é muito importante para nós. И это то, что очень важно для нас. Mas eu queria compartilhar com os irmãos alguns dons que o Senhor deu nessas duas reuniões. Но я также хотел бы сейчас поделиться с вами некоторыми духовными дарами, которые мы получили на этих двух собраниях предварительно. Na visão, o Senhor mostrava que pedras preciosas estavam acessíveis aos irmãos de Samarcã. Были показаны в видении, что были перед братьями и сестрами принесены такие драгоценные камни. Mas um homem questionava se realmente eram pedras preciosas. Homem da igreja, pastor? Homem da igreja, da turma que estava ali, né? Que estavam acessíveis às pedras preciosas.
Então, esses pedras preciosas foram colocadas diante dos irmãos e o meu irmão perguntou se esse, As na pedras verdade... preciosas estavam acessíveis aos irmãos. Era possível os irmãos tomarem posse Uhum, dessas uhum, pedras preciosas. E uhum, esse irmão, esse homem, ele questionava se realmente eram pedras preciosas. uhum. Да, и Colocava em получается, dúvida. да, получается, у братьев-сестер был доступ вот к этим драгоценным камням, и один человек среди братьев-сестер, он спрашивал, действительно ли это драгоценные камни? E com frequência ele falava, dando a sua opinião para os demais irmãos. И он как бы продолжал говорить, высказывая свое мнение братьям и сестрам. Então ele colocava a dúvida dele, né, para os demais também. И он как бы в итоге вводил в такие сомнения других братьев и сестер. Foi aí que o senhor falou, então, a respeito dessa palavra, o texto que nós lemos para o culto desse dia, de hoje. И это также то, что Господь сказал сегодня, давая нам вот это слово, которое мы читали из Библии. A Bíblia estava aberta neste versículo e dizendo: E há de ser que depois derramarei do meu espírito sobre toda a carne, e os vossos filhos, as vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos e os vossos jovens terão visões. Да, и в видении было вот открыто, получается, эта книга Библия, и она была открыта на этом месте, где мы сегодня прочитали, Иелия 2:28, что «И залью Дух Святой мой на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, дочери ваши, будут видеть видения». Então, lembrando aos irmãos que chegou um momento em que a palavra na letra não tinha mais nenhuma ação sobre a vida do crente. E isso é continuação da visão, pastor? Não, eu estou agora Ah, comentando a visão, né? uhum. Quer dizer, houve um tempo em que chegou, em que a palavra na letra não fazia mais nenhum sentido para o crente. Да, и мы сейчас поговорим о значении видения, да, что пришел также момент для верующих, для христиан, что то, что написано в Библии, просто как буква, оно не имело значения, перестало иметь значение, действие E, свое. de fato, o Senhor começou a batizar com o Espírito Santo, como estava profetizado. И в итоге Господь, Он начал начал крестить Духом Святым верующих, как это было пророчествовано вот в этом тексте Иаиля. Houve aquele derramar do Espírito no Pentecostes, e até os nossos dias o Espírito Santo agora foi derramado em profusão. И вот было излияние Духа Святого в день Пятидесятницы, и до сего дня есть действие излияния Духа Святого. Em profusão quer dizer em evidência, né? Com força, né? И это происходит также обильно, да, то есть изобилие É. излияния Духа Святого. Então nós passamos a viver um novo momento da obra do Espírito. И мы начали жить в момент новой работы Духа Святого. Muito bem. O senhor mostrou a respeito de Samarcã também, uma visão, que já o senhor mostrava à beira de um rio as senhoras que estavam lavando roupas na beira do rio. Также еще в одном видении Господь показал, что сестры, они находились на берегу реки и мыли одежды в реке, Era стирали. um trabalho duro, muito manual, né? Aquele negócio de bater a roupa, né? E a roupa sendo lavada com muito zelo, muito cuidado, muita И, dedicação. и это они делали с такой большой заботой, прилагая усилия, с таким вот ревностью, да, потому что нужно было вот хорошо выстирать одежды в реке. E por mais que elas se esforçassem, as roupas não ficavam brancas. Но получалось так, что чем больше они прилагали усилия, старались, как бы одежды они не становились белыми от этого. Então foi dada uma orientação para essas senhoras levarem as roupas até um tonel de madeira
que estava em um local elevado e tinha vinho dentro daquele tonel. И тогда было дано руководство сестрам, чтобы они эти одежды принесли к бочке, которая стояла недалеко, в другом месте. Вот, и в этой бочке находилось вино. Aquele tonel estava num lugar mais alto e era uma dificuldade, porque era um lugar elevado, mas elas, com perseverança, umas ajudando as outras, conseguiam colocar toda a roupa dentro daquele vinho. И место, где находилась эта бочка с вином, оно было возвышено, то есть туда надо было подняться. Это было нелегко, но сестры, они сделали это, поднялись туда и смогли всю одежду поместить вот в это вино в бочке. E quando elas então mergulhavam as roupas no vinho, ao retirarem do vinho, as roupas estavam alvas, completamente brancas. И когда они погружали одежды в вино и доставали их оттуда, то одежда становилась полностью чистой и полностью белой. As mulheres, elas representam as nossas igrejas, não é? И вот эти женщины, да, или сестры, они представляют наши церкви здесь. E o trabalho de santificação, que é esse branqueamento das roupas, né? И вот эта работа по освящению, да, или по убелению одежд Não é feito pelo esforço humano. не делается по усилиям человеческим. O mergulhar no vinho fala do sangue de Jesus. Погружение в вино одежды говорит о крови Господа Иисуса. A busca para alcançar o tonel de vinho fala exatamente da busca de santificação sem a qual ninguém verá Deus. И вот это искание того, чтобы погрузить одежды вот в эту бочку с вином, да, говорит как раз-таки о той святости, да, которую мы имеем, и без которой никто не видит Бога. Mas aquelas senhoras conseguiram fazer o trabalho conforme foi orientado. Но эти женщины, да, они смогли сделать эту работу полностью в соответствии с ориентацией, которая была дана им. Porque o grande segredo da operação do Espírito Santo e do derramar dos dons espirituais está exatamente nessa busca de santificação. Потому что великий секрет в действии Духа Святого, в работе духовных даров, это как раз-таки поиск, нужда вот в этой святости, в освящении. Os irmãos entendem uma coisa comigo. И поймите, пожалуйста, одну вещь вместе со мной сейчас. O próprio nome do Espírito Santo está mostrando que ele é santo, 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 não é? Само имя Духа Святого, оно говорит о том, что Он свят, свят, свят. E ele só opera onde há santificação. И Он действует только там, где есть святость, освящение. Se não houver santidade, o Espírito Santo não tem lugar. Если нет святости, для Духа Святого нет места там. A coisa mais fácil que tem de perder a bênção do Espírito é não se santificar. Наиболее легкая вещь потерять благословение Духа Святого – это не пребывать в святости. Isso é muito importante. Это очень важно. E vejam os irmãos que isso não é difícil, porque não é uma decisão unipessoal e no esforço humano. Se fosse no esforço humano, as roupas ficavam limpas logo de cara. И посмотрите, что это не просто решение какой-то одного единственного человека, который может это себе сделать. Какие-то великие нужно сделать здесь усилия, потому что если бы именно человеческие усилия помогали, то видение было бы показано, что через усилия одежда была бы чистой. Muito bem. Nós pedimos essa reunião também com o pastor Alexandre por causa de um outro dom que o senhor deu. И мы также пожелали иметь еще встречу и собрание с пастором Александрой, потому что Господь нам дал вот еще один дар.
по поводу этого дара мы хотели встретиться. Foi a visão em que via que diretamente do conselho presbiterial alguém atirava uma flecha em direção à igreja em Samarcã. Да, было показано, что кто-то из Совета Пресвитерии Церкви Маранафа, он выпустил стрелу в направлении церкви из Самарканда. E só era atirada uma flecha, só tinha uma flecha. Era uma única chance para acertar o alvo. И это и в итоге, это как было показано, что была только одна вот эта стрела для того, чтобы достичь нужной цели. E aquela flecha tinha um recado em um bilhete que estava amarrado na flecha. И вот у этой стрелы было послание, которое было привязано к этой стреле. Послание было привязано к стреле. O tiro foi perfeito e a flecha atingia diretamente o alvo. И вот этот выстрел, он был совершенный, и он попал прямо в цель. E houve alegria, porque sabia que só tinha uma chance, única chance, de acertar o alvo, e o alvo foi acertado. И была большая радость, потому что все знали, что была только одна возможность достичь цели, и цель была достигнута. Os irmãos imaginem o nosso temor diante do Senhor, né? И вы можете представить, братья и сестры, наш страх пред Господом. Sabem por quê, meus irmãos? O Senhor está mostrando que nós não podemos errar mais agora. Потому что мы больше не можем ошибаться, братья и сестры. Tudo que está sendo investido na igreja de São Marcão, no sentido espiritual, evidentemente, Все, что было вложено в церкви Самарканде, вот это духовное благословение, которое было дано, вложено, não podemos falhar, não podemos errar, não podemos retroceder, мы не voltar можем, atrás. имея все это, ошибиться, да, вернуться обратно. Louvado seja o nome do Senhor. Да будет прославлено имя Господа. Então, meus irmãos, a nossa recomendação é que os irmãos se santifiquem mais e mais. И наша рекомендация, дорогим братьям и сестрам, чтобы вы освящались больше и больше. Consagrem as suas vidas ao Senhor, confiando de que o Senhor, pelo seu Espírito, vai te fazer prosperar na vida espiritual. Посвящая свои жизни Господу, доверяя Ему, что благодаря Своему Духу Святому Он благословит вашу жизнь в Господе, духовную жизнь, умножит ее, благословит. O Senhor deu uma visão também para as duas famílias em Samarcã que estão enfrentando um momento de enfermidade. Также Господь дал видение и показал две семьи из Самарканда, у которых есть сейчас такое трудное время, сражение, касающееся болезни. E essa situação trazia desânimo na caminhada, pois já durava muito tempo a enfermidade. И эта болезнь, она уже длится долгое время, и поэтому она приносит такую, как бы, грусть, такое разочарование даже на пути. Na visão, o Senhor mostrava então que um anjo estendia a mão sobre essas famílias e derramava óleo que trazia renovo espiritual para essas famílias. И в видении было показано, что ангел, он поднял свою руку, да, и излился елей на эти семьи, да, который принес духовное обновление этим семьям. Glória a Deus. Agora, para terminar, eu queria mencionar uma última visão. И также я хотел бы еще сказать последнее видение, передать вам. Na visão, o Senhor mostrava que a luz onde os irmãos estavam reunidos, Было показано видение, что братья и сестры Самарканда, они были собраны во свете. Como um local de culto, né? И это было место, где проходит служение.
mas de repente a luz sofria uma queda e ficava muito fraca. Но вдруг уровень света, он упал, да, и он стал очень слабым таким светом в этом месте. Estava quase se apagando. Как бы почти уже погас свет. E aí, na visão, podia ver que a energia, a luz que estava sendo gerada, era uma fonte de energia muito primitiva, muito antiga. И было показано в видении, что источник, от которого подавался свет, он был очень такой уже старый, очень древний источник. Это Era приспособление. uma roda d'água de madeira. Eu não sei se você vai conseguir explicar, mas aqui no Brasil é muito comum, Pavel. Sim, Nas sim, entendi. fazendas, por exemplo, uma roda d'água. A água vem, toda de madeira essa roda. A água vem, gira essa roda, e no girar dessa roda, ela gera energia num gerador, entendeu? Sim, entendi, sim. Tá, Да, então то есть era essa estrutura que estava lá, uma roda d'água antiga e que já não funcionava bem, ele estava emperrando. Мгм. Да, то есть и вот это приспособление, которое давало энергию, оно было в виде такой, как мельницы водяной, да, колесо, которое крутилось под давлением воды и вырабатывало энергию, но оно уже было очень древнее, да, и давало мало энергии и прерывалось, и были проблемы с ним. Mas durante a visão, o senhor mostrava que era dada uma ordem para instalar uma nova usina moderna, compacta. A usina então gerava luz com muito mais eficácia. Но было указание для того, чтобы была установлена новая энергостанция, энергетическая станция, такая компактная, которая будет давать и очень эффективно этот свет, который необходим. Então, é importante nós falarmos para os irmãos também que nós também passamos por isso aqui. Uma estrutura de madeira velha, primitiva, fala de uma obra velha, fala daquilo que era do homem, próprio do homem. Madeira é o homem, né? Мгм. И здесь мы видим с вами образ дерева, да, это образ человека, человеческой работы. И мы здесь в Бразилии тоже проходили через этот период, так, вот то, что древняя, прошлая работа человека. Mas com o derramar do Espírito, tudo se transformou para nós. Но с излиянием Духа Святого для нас все здесь изменилось. A energia, a luz que veio, ela é muito mais poderosa, porque ela vem uma luz da revelação. Энергия, вот этот свет, он намного стал сильнее, да, потому что это свет откровения. E que não depende do homem para funcionar. И он не зависит от человека для того, чтобы ему существовать и функционировать. Muito bem. Eu estou chegando ao final, quero só dizer para os irmãos que o foco principal que nós temos que guardar é a importância dos dons espirituais na vida da igreja. И я уже завершаю, да, и хочу еще раз сакцентировать важнейший момент для братьев и сестер, чтобы вы помнили, понимали, что наибольшая важность это чтобы в церкви были духовные дары. E como fazer quando os dons são escassos, são poucos? И что необходимо делать, когда мало духовных даров в церкви? Nós precisamos levar a igreja a buscar santificação e mais santificação. Нам нужно вести церковь к тому, чтобы она больше освящалась, больше находилась в святости, искала этого. E na medida em que nós nos santificamos, o Espírito Santo se move em nossa direção para fazer valer toda a promessa do Senhor quanto aos dons. И по мере того, как мы движемся в освящении, Дух Святой также начинает двигаться, и выполняются, исполняются все те обетования, которые относятся к действию и работе духовных даров среди нас. Não se esqueçam da expressão que eu falei para os irmãos lá de Coríntios, né? И не Dizendo забудьте, assim, pode falar. да, не забудьте это выражение, которое я сказал сегодня из послания к Коринфянам. Porque todos podereis profetizar
para aprenderem e serem consolados. Все можете пророчествовать, чтобы научаться и иметь утешение. Por quê? Porque aprender é do Espírito. Ele nos guia toda a verdade. Почему? Потому что научаемся мы от Духа Святого, и Он тот, кто ведет нас ко всякой истине, научает всякой истине. E ser consolado é também do Espírito Santo, que é o Consolador, é aquele que está ao nosso lado. И иметь утешение, это также от Духа Святого, потому что Он есть наш утешитель, который находится с нами рядом. Meus irmãos, era isso que eu tinha para trazer para os irmãos. Это Muito то, что я obrigado, хотел viu? Que Deus nos передать abençoe. братьям, сестрам. Да благословит всех Господь. Могут передать сейчас дары. O Bispo Marmude. Епископ Махмуд также. Não, pastor. Ah, tá aí, Ricardo. Algum dom, Ricardo? Eu via, durante a mensagem, eu via que todos nós que estamos aqui na reunião, nossa orelha era furada, era colocada uma argola, que nem nos escravos dos tempos antigos. Amém. Colocada gola. É, Argola tipo um anel. É um anel. Um anel. Tipo um anel, um brinco na orelha. Entendi. Было показано во время служения фураду, orelha direito ou sem? Orelha, isso, orelha. Isso mesmo. Orelha direito. Isso mesmo. Direito. Isso mesmo. Да, во время служения было показано видение, что наше правое ухо было пробито, да, и туда вставлено такое, как кольцо в него. Todos nós que estávamos aqui recebia essa argola. Porém, as crianças não recebiam a argola. И все, кто были здесь, они получили вот это вот кольцо, да, в ухо, но дети не получили его. E era colocado no ouvido de cada criança, nos dois ouvidos, um pedaço de lã mesmo, a lã bem pura, era colocado nos dois ouvidos das crianças, de todas as crianças. Но деткам были в ушке, в два уха, каждому из ребенков была вложена такая часть шерсти овечьей шерсти. В каждое ушко деток было вложено. E essa lã, Pavel, protegia os ouvidos das crianças, protegia de frio, infecção e impurezas do mundo. Foi essa visão. И эта шерсть, она защищала ушки деток от холода, от инфекций и также нечистоты. И видение закончилось. Glória a Deus. Interessante que a palavra fala, né, que Davi colocou, o Senhor furaste as minhas orelhas. Слово Божье говорит, да, что это, если Давид falou, pastor? Davi disse isso. Senhor, tu furaste as minhas orelhas. В Слове Божьем написано, что Давид говорил, что Господь, ты пронзил уши мои, да, как бы пробил их. Porque é como o Ricardo colocou, né? A furar a orelha era coisa para escravo, né? Os escravos tinham furadas as orelhas. И вот это то, что мы видели в видении, вот это, когда ухо было прокалываемо, это вообще относится к рабам, раньше относилось. Именно рабы, они имели проколотые уши. Mas havia casos em que aquele que tinha a orelha furada, quando ele recebia a liberdade, ele tinha direito de escolher se ele ia continuar servindo ao Senhor dele ou não. Да, но когда он уже как бы заканчивалось его время рабства, да, у него был выбор, да, оставаться с господином, быть рабом или не оставаться. E furar as orelhas está ligado ao ouvir, né? Ouvir o que o Espírito diz às igrejas, ouvir o que o Senhor quer falar conosco. И также вот это прокалывание уха, оно говорит также о слышании, да, о слышании того, что хочет Господь сказать нам. E Davi declarou ao Senhor, dizendo, não, eu quero servir o meu Senhor para o resto da minha vida, eu estarei na casa dele para sempre.
И Давид, он ответил, да, здесь, что Господь, я хочу служить Тебе всю свою жизнь, пребывать в Твоем доме Господнем, да, все свои дни, многие дни своей жизни. Cada um de nós pode declarar a mesma coisa, porque o Senhor furou as nossas orelhas, nós passamos a ouvir o Senhor e nós estamos dizendo, Senhor, eu quero ficar na tua casa pro resto da minha vida. И каждый из нас может тоже так же сказать, да, потому что Господь, Он пробил наши уши, да, и мы можем исповедовать, говорить, Господь, я хочу пребывать в доме Твоем, слышать голос Твой все свои дни жизни. Agora, com as crianças, o Senhor tem um trato especial, né? Но для деток Господь, Он делал особенную вещь, Porque elas são mais indefesas. потому что они более беззащитны. Vai chegar a idade em que elas vão ter as orelhas furadas também. Придет время, когда они также будут иметь проколотое ухо. Sempre no sentido espiritual, né? Но это мы всегда говорим сейчас в духовном значении, братья и сестры. Mas essa lã pura que é colocada no ouvido deles, das crianças, Но вот эта чистая шерсть, которая была вложена в ушки деток, é a proteção que o Senhor está aplicando agora na vida de cada uma das crianças, protegendo das impurezas do mundo, né? Do pecado, das coisas que vêm pelo ouvir. это защита, которую Господь дает сейчас деткам, защищая их ушки от греха, да, от того, что приходит через слышание, то, что может быть nечистым. Glória a Deus. Uma bênção, né, Слава irmãos? Богу. Lava Это a boca. благословение, братья и сестры, не так ли? Amém. Senhor nosso Deus, queremos glorificar o teu nome por tantas bênçãos que o Senhor tem nos dado com esse trabalho em Samarcã. Te Господь наш louvamos, Бог, Senhor, por cada um dos teus servos. мы прославляем Твое имя, Господь, за это чудное благословение, которое Ты дал в работе в Церкви, Господь. Мы прославляем Тебя за каждого брата и сестру, за каждого слугу Твоего. Te louvamos pelas famílias, Senhor, que estão presentes conosco também nesse dia. Прославляем Тебя также за все семьи, которые присутствуют сегодня с нами, Господь. Pelo entendimento, a compreensão da palavra, daquilo que é mais precioso para nós. За то понимание слова, которое Ты даешь, за то, что очень ценно для нас. Recebe este culto, Senhor, como adoração, expressão sincera da nossa gratidão ao Senhor. Прими, Господь, это служение, наши искренние сердца с великой благодарностью Тебе, Господь. E em teu nome dizemos que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, nosso Salvador, И во имя Твое мы говорим, что чудесная благодать нашего Господа Иисуса Спасителя, o amor de Deus, nosso eterno Pai, любовь нашего Бога, вечного Отца, as doces e eternas consolações do Espírito Santo, сладкое утешение Духа Святого repousem sobre a amada igreja, sobre a vida dos irmãos, да пребудет в церкви возлюбленной в жизни каждого брата и сестры, desde agora e para sempre. сейчас и во веки. Amém. Аминь.